Вам нравится, что дяди и тети пьют пиво на детских площадках? Нет. Всем не нравится, да? Да. Все, спасибо. А движение отрезают дворы проводим информационную акцию против распития спиртных напитков в общественных местах пожалуйста уберите не подавайте плохой пример будущему поколению да но мы уже все, все убрали а да, Если да. можно вы бутылочку в урну. Нет, не можно нас снимать 30-я статья конституции вы... украины распространение теперь... информации вы находитесь в общественном месте мы имеем право снимать благодарим за понимание запись все. Спасибо, Спасибо большое. пить вообще Да, почитайте информацию и спрячьте, пожалуйста, алкоголь. Пакетик спрячьте, не разбивайте вообще. Сейчас с спрячьте. Вы потому что дети. Хорошо, хорошо. не это случайно, но тем не менее. Спасибо. Здравствуйте, молодые люди. Общественное движение «Трезвые дворы». Мы проводим рейд против распития и курения в Почитайте, посчитайте, пожалуйста, информацию, почему то, что вы сейчас делаете, не здесь делать нельзя. Не да. Да. И спрячьте, пожалуйста, алкоголь и а, прежде а в можно, да? Ну, ну нежелательно. Общественное движение, трезвые дворы. О, го, господин, О, не снимайте меня. Спрячьте, пожалуйста, пиво. Да, почитайте информацию, пожалуйста. Подпишите здесь загорел. все написано, почему здесь <существовать существовать> нельзя. Это знакомое. Парки, зона, да, скверы, скверы, общественные места. Это не место для распития. Понял. Удалите меня. Не, мы вас не выложим. Вас показывает по ТВ-5. Добрый вечер. Да, экскурсия по трезвым общественное дворам. Общественное движение «Трезвые дворы». Здравствуйте. Здравствуйте. Ознакомьтесь, пожалуйста, акции информационные. Идите на просьбу вас. Мы, Дети, люди, везде, а? Я все веду плохо. Вы а? расставаете пиво. Задумываю. вы ничего а не сделали. Топхам типа, да, вы видите? Ну, типа ну, того, типа, да. да все вот. нормально. Мопил выберите. Хорошо, потом что девки потом. Если а зачем примейте, это вы снимаете? Имейте уважение а к деткам. Хотя бы пакетик, пляж, пиво. Это Спасибо за понимание. Пиво. Хотите выпить, пейте дома. либо. Тем более, ты даешь пример детям. Вот у тебя дети шутят. Детская площадка. Вам просто нечем заниматься, вы хотите заниматься. Нет, у нас свободное время есть, есть, нечем заниматься. Я поработал, сижу, отдыхаю. Отдыхай дома, без пива. Дети даже не знали, что у меня или пиво, или класс, понимаете. Дети, что пьет дядя? Пиво! Ну, это вы уже сказали. мы знаем, как оно выглядит. так что вы пьете? А вы ни разу не видели, как пили пиво? Я разу. Не разу? Давай Я не будем спорить. что ты с дискуссией с ребятами, маленькими? Они мудрее тебя Все нормально, не надо снимать. Закон Затем запрещает, Дорогие. статья есть. Мы будем снимать до того да. момента, Простально. пока да. ты не берешь. А. Вы, вы нарушаете. пиво убери. Куда мы уйдем. Мы, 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 мы уже съем. есть. и вот Снимайте, давайте посмотрим. Я просто жду ребят, я могу постоять, вот она будет так стоять. Я не пью его, она устоит. Ну хорошо, он не по крайней мере подпрыгивает. правила не запрещают, чтобы стоять. Ну реклама, реклама алкоголя запрещает. Да, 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 Таким да, дядям, можно которые пьют, да, можешь продавать. продавать. Оно подготовлено для распития, тем более да, уже початок. Ну да, оно уже не пьется, уже закрыто. почитайте информацию, почему то, что вы делаете здесь, делать нельзя. И спрячьте, пожалуйста, его. Окей. Попросили Нет, спрячьте, Спрячьте. вы что вы нарушаете. Закрутите, закрутите пробочку, спрячьте уже пробочку? Сумку. Ну, молодого человека не закрыт, он не закрыт. Это общественное место, это еще более учреждение ну, образовательное.